Всем привет! Сегодня мы продолжаем разговоры о важном, то есть о кашле. И сегодняшняя тема будет посвящена классификации кашля. Кашель делится по интенсивности на покашливание, легкий кашель, сильный кашель. По продолжительности менее 3 недель называется острым кашлем, от 3 до 8 недель подострый или затяжной кашель и более 8 недель хронический кашель. По продолжительности кашлевого акта. Это эпизодический, это кратковременный или приступообразный и постоянный кашель. А также кашель может быть непродуктивный, его называют сухой, и продуктивный, когда с кашлевым толчком у нас выходит мокрота. Мокрота бывает слизистая, слизисто-гнойная и гнойная. В свою очередь продуктивный кашель делится на истинный, на ложный, это при заболевании лор органов, и неэффективный, когда идет недостаточный кашлевой рефлекс, когда идет вязкая мокрота и выраженная бронхиальная обструкция. Всегда я на приеме говорю, не переводите кашель из сухого в мокрый. И привожу пример, если мы посмотрим с вами за окно, мы же не видим людей, которые постоянно харкаются. Если у человека имеется кашель с отхождением мокроты, то это всегда говорит о каком-то патологическом моменте. И всегда нужно обращаться к врачу, чтобы понимать, откуда идет кашель. Ваш пульмонолог.